Так, хорошо, мы сейчас находимся в лесу, да? Вот мы приехали. Сейчас выглядит все шикарно. Да, можно подумать, о, мечта, dream follow you, man. Вот, но на деле мы приехали и была полная жесть. Сейчас мы вам покажем, какая. О, фигарит вообще по полной программе. Фигарит дождини, смотрите. А его видно вообще? А, блин, жесть, слышно? Слышно. Жесть, просто жесть, шпарит. Вон. О, у нас, короче, с Аленкой импровизированный лагерь сейчас. Кстати, камера влагонезащищенная, лучше осторожнее. Мы только дошли до точки, и сразу ливанул дождь. В прогнозе его не было. И мы резко положили в кучу вещи. Вот так вот сяду. Резко в кучу положили вещи, все достали тент и просто его накинули, как-то палки поставили. Вот эти, кстати, видно. Сейчас вот так вот поднатянули. Фигарит. Все залило по полной программе. Вот оно. Все везде, короче, плавает. Просто вон там настоящее море. И мы с Аленкой, смотрите, в лужу встал. Сюда ехали, было написано, дождя не будет. А в итоге мы, вот наше местечко. Ай, капнуло. Снимаю на iPhone, потому что он влагозащищенный. Кстати, стильно выглядит вот так вот. Мы пришли, только поставили вещи. Помочил лютейший, просто бам! Такой стеной дождь. И мы вот что придумали, это тент. Просто сначала его накинули себе на голову. Потом такой, не, ну так же не получится. Этот прогноз, там час дождь будет идти. И вот эти штуки, поставили стойки. И такой достаточно красивый получился, мне нравится слово, сетап. Вот такой мы сетапчик накидали с Аленкой. Здесь видно хорошо, как все залито. Сегодня вот. Осадков не ожидается. Сегодня осадков не ожидается, да. Поэтому такой вот импровизирован. Ну, кстати, выглядит, знаешь, выглядит это... Спас, Олег, ты спас ситуацию. Спас наши ситуацию. Вещи, нас. Да, это что? Это смекалка. Смекалка — это то, на что я вообще молюсь и что я очень люблю. Потому что такое вот шоу импровизационное, оно выручает. А теперь немножко подсохло, но не то, чтобы прям стало совсем сухо, конечно, но стало получше. И теперь пришло время сделать что? Надеть перчаточки. Грамотный походник имеет с собой перчаточки. Знаете зачем? Чтобы не портить свой маникюр. Потому что здесь может сразу образоваться множественное заусенческое повстанческое движение. И заусенцы вот эти, и кутикулы, которые задираются, заезжают, ты суешь куда-нибудь свои пальцы, и на них возникают вот эти отвратительные травмы в виде заусенцев. Поехали. Смотрите. Что делаем-то? Теперь что мы делаем? И раз, два, три. У нас палаточка с собой, с Аленкой. Кайфы всякие. Вот, пожалуйста, здесь у нас, например, стоит стол. Здесь пустые бокалы из-под вина. Фестиваль Sun Spirit, Крым, психоделик транс. И вот эти всякие делишки, вот эти трайбл шаманские. Стулья прекрасные. Nature Hike, шляпки. У нас все по красоте. В этом и дело, что если ты хочешь отдыхать по красоте, нужно отдыхать по красоте. Для этого мы достаем вот такие алюминиевые штуки, они красивые. Самое главное, чтобы все было красиво. Главный принцип по жизни, да, вот когда не знаешь, как поступать и что делать, я такой принцип для себя определил. Делай красиво. Вот делай красиво. Красивая, смотрите, синенькая палочка алюминиевая складывается. И еще одна. Просто, знаете, мне немного и может по-разному разворачиваться реальность бытия, вот это полотно. Может делать так. И непонятно, как же правильно. Мне кажется, правильно красиво делать. Вот две синих палочки получилось. Смотрите.
Вот они. Да, это красиво. Теперь складываем следующую палочку. Она просто металлического цвета, но нас это не отворачивает. Нам не противно это. Ведь это тоже приемлемо. А если приемлемо, значит годно. Вот на данный момент это кусок какой-то непонятной синтетической ткани. Что с этим делать? Нахрен это вообще нужно? Это нужно, и здесь мы будем спать. Совсем вскоре это превратится в настоящий дом. Прекрасный, милый дом. Можно еще сказать home, sweet home. О, cozy, cozy packet. Микрофон чекаут. Вот такие штуки здесь. Эй ты, мазафакер. Смотри сюда. Сюда смотреть, я сказал. Ты видишь вот это? Сейчас это дерьмо воткнется в землю. Хорошо, не в твою жопу. Скажи спасибо. Поехали. Ставим. Вау! Палатка-полубочка. Сегодня это наша хата. Это хата, куда мы вас впустим, в самое жерло этого вулкана. Поехали. Вот. Даже вот эту сегодня прицепили, чтобы все было по красоте. Вот открываем. Двойной вход с двух сторон. Бам! Вот сейчас раскрываю прям. Опа! Вот она. Один вход пошел. Его красиво сейчас вот так вот. Кольцо. Птичка в клетку. Петросян в Степаненко, как говорится, да? Чуть это накатил. Приятно. Двойная натяжка. Бочка против измороси. Сегодня нас ожидает ночью 8 градусов. 8 градусов ночью. Это уже, друзья мои, Это не шутки. это не шутки, это свежо. 8 градусов в сосновом лесу с влажностью 88%. Это вам не домашний уют. Это наша третья палатка. Сочная, смачная. Сочная, как шаверма около вашего дома. А здесь будет у нас дом. Вот он. Сейчас Аленка начнет туда укладывать. Эй, пошли нахрен отсюда, мошки. Блин, смотрите, какая бы ни была погода, здесь, опа, вещички легли такие. Кладу руки, а тут сыро. Здесь будут вещички, здесь ботиночки, туда вход. Здесь сейчас максимум мух, как будто я себя чувствую кучей дерьма. Аленка прямо сейчас затаскивает первую кровать в дом. Опа. Вечер в хату. Ой, простите. Смотрите сюда. О, да воздастся вам за ваши заслуги, господа. Когда мы сюда приезжаем, люди часто спрашивают: вы что, все это притащили своими руками? Ну, типа, без машины? Затаскивай. Опа, хорошо. Хороший присед показывает Аленка. О, вот они пошли, глядите. Опа, хорошего понемножку. Кстати, на кваршоу, лесной кваршоу похоже сегодня. Стулья вот такие шикарные. Следующая у нас будет задача, это искать дрова. Сегодня ночью нам... Сегодня... Ночью, А тебя будет слышно, надеюсь, сегодня? Нам нужны дрова. У меня же микрофон сейчас на сисечках. Вот это эмочка стул, вот этот прекрасный кокон. Стол. Прекрасный. Это Аленкин кокон. Я все повторяю, потому что микрофон у меня сейчас, и он прицеплен. У Аленки вообще офигенный мешок из пуха детей. Гусиных. Прекрасный, тепленький. Сегодня впервые вот так с этой камерой смачно. Ой, прикольно. Смачно снимаю на фоне палатки. Микрофон. Блин, DJI сделали микрофон, который крепится на магнитике. Это так здорово. И вот я сегодня хожу, она автоматически подстраивает. Это невероятно. Она автоматически подстраивает кадр по всем правилам. Золотое сечение, 2/3. Вот это все. Вон, пожалуйста, палаточка наша стоит. И этот сосновый лес, причем это заповедный лес, особо охраняемый.
И мы сегодня здесь останемся на ночь. Сейчас пойдем, найдем немножко сухостоя, его аккуратненько, цепной пилой ручной, вот так вот вжик-вжик. Вот она прелесть. Это все непросто, это требует определенных заморочек, нервишечек, да, потрепать, но это приятно. В итоге это приятно, и ты в какой-то момент садишься такой, вот с этим прекрасным видом, зажав между сисечек микрофон. Пора пожрать. А для этого мы сегодня что приготовили? Титановую кастрюльку, в которой курячая ножка. Это кусок животного здесь, его плоть. Вот оно законсервировано. Теперь мы что делаем? Берем немножко газика, который выкопали из земли, и в баночке из ископаемых. Опа, пошел огонечек. Бам-барам-бам-бам. У нас есть решетка, которая делает разогрев и использование газа более эффективным. Но мы не хотим сейчас ставить вот здесь вот эту вот историю, поэтому мы просто кайфово так в походных условиях по-барски греем. Приоткрою? Готовы? О, сразу пошла вот эта история. Работа пошла. Смотрите, ножка греется. Закрываем. С возлюбленной нахожусь в заповедной зоне среди сосен, после дождя, с голубым небом, грею кусочек курочки. И вскоре, пожалуй, отправлюсь за дровами, чтобы сегодня не замерзнуть нахрен в плюс 9 градусов в лесу, друг мой. А ты мне что скажешь, а? Банк заблокировали. О, тебя заблокировали в банке. Ростовщики лютуют, друг мой. О, слушай, кипит. Ой, как кипит. Смотри, Ален, быстрее сюда, смотри. Смотри, что происходит здесь. Бам! Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ну все. Выключай. Костик, пора есть. Выключаю. Вперед за дровами. Вот это сибирская ручная цепная пила. Это было наше открытие. С такой штукой в полной тишине можно надыбать. Знаете слово надыбать? Надыбать можно четкие дровишки. Вот сейчас мы в таком виде, перчатки, пойдем и что-нибудь намутим. Стремительно холодает и темнеет. А это значит вперед! Очень бодро пошел. Ну-ка, стой. А ты успевай. Так ходят настоящие заготовщики дерева Ну, с сибирской пилой. Красиво. Немножко подмахиваем. Красиво, Всегда да. можно везде добавить немножко секса. Потому Ну-ка. что даже если ты занимаешься заготовкой дров, Да это вообще очень сексуально, это кстати. очень сексуально. Это очень даже. Если да. это сексуально, это эффективно. Эффективность равно сексуальность. Увернуться, а? Думаете, так просто? Увидел ветку, сразу нагнулся, такой... Ха! Гуща. Повсюду гуща. Гуща, мяу, мяу, гуща. О, да ладно. Да или нет? Да или нет? Сейчас да или нет? Блин, нет. Черт, дерьмо. Береза с зелеными нахрен листьями. Но это не варик. Ого! Мы сначала такие опачки, береза, да, впереди. А, нифига, береза с листиками. Поэтому сосна небольшая присохла нахрен. Вот, ей конец. Ей конец, потому что за дело берутся вот эти широчайшие сейчас. Ого. Вот, смотрите. О, косяк. Так, не торопись. Так, куда я ее свалю? Да, вопрос. Ого! А, и туда?
Ну все, она вообще быстро. Четко. А вот эту рядышком сухую, может, тоже заберем? Или пока этой хватит на ночь? Ну, мы давай сейчас вот это Чё, немножечко чётки спил? подкорнаем, спил. Четкий спил. Кстати, тоже можно забрать, чтобы уже дровишко удобно пилить. Да. Где-нибудь вот тут его возьмем сейчас. Четко. Ну вообще крутяк. Хоп, ля-ля. Вот, пожалуйста. Все. Ручная сила. И все. Ни бензина, ни электричества, ни рубища. Сейчас раз один провести. Да уж. Все, и все. Дурень вообще. Хоп, и все. Хопа, и все. Вот у нас на сегодня уже, как вы видите, костер будет. Ну, изначально. Мы хотели, конечно, найти березоньку, матушку. Ах, вот эту детку с берестой. Но не так все просто. Поэтому, сосна тоже неплохо. Ну, постреляет она, ну и что? Ну, добавит нам немножко пиротехнического шоу. Пару Вот и всё. точек дырявых на стуле, подумаешь. Да. На Дырявые, блин, костровые дела. Вот эта гладь зеркальная. Ну, вы чувствуете, да, что это не просто так? Ну, как вообще? Вот ботиночки мои, соломончики. И вот здесь такая история. А? Врубаетесь? Да, сейчас, наверное, кто-то ест такую гречку свою за компьютером или чипсики. Или что там? Я сейчас чуть не упал. И вот это шикарно. Здесь у нас сосна в мху. Вот она, красотка. А здесь вот такая история. Давай. Очажок такой, смотрите, озеро. У меня коленка, блин, Алена, она еще сильнее разорвалась вообще в мясо. Ну, понятное дело. Черт. Хотя, я же могу сойти за хипстера или панка. Ну, даже не знаю, на кого ты больше похож. Пинкстер. Да блин, это я только что присел, тебя снимал сейчас, и вот это произошло. Дырявый питерский панк. Запах какой? Скажи, как это пахнет? Пахнет прям смолами сосны. Пряными? Дай понюхать. Хорошо вообще. О май гад, it's a funky shit. Вон, шар летит. Шар это здорово, но у нас что здесь? Движуха. Мы с Аленкой решили, сейчас все растворились из леса, и мы с Аленкой сейчас замутим, смотрите, офигеннейший костерок. Пока он разгорается, мы двинем куда? Туда, вот туда. Купы. Кстати, кто бросил пилу? Кто сибиряка бросил? Бедняжечка, заберем тебя. Так, ну ладно, поджигаем. Поехали. Получится сразу с первого черкаша. Погнали. Здесь нету бумаги. Только кора и всякие лапки. И есть
Немножечко фортуны. Сейчас кто-нибудь скажет: чувак, Какая фортуна, чувак? стойки говорили, что фортуна это полное дерьмо. Ты что, не читал Синеку? Во, сразу понеслась. Кто здесь крутой? Кто здесь папочка? Кто здесь папочка, кто разжег костер? Вот так? Punk not dead. Такая тема, короче. Сегодня панк-вечеринка у нас, походу. Я был подростком в средней полосе в Мордовии. Это очень криминальный регион России. Это были 90-е, конец 90-х. И меня как-то остановили в сомнительном месте 3 парня в спортивных костюмах. Я был в футболке Punk Not Dead с типичной прической. И меня спросили: ты панк? И вот эта пауза между вопросом и ответом, она длилась вечность. Но я не мог соврать, поэтому я сказал, я понимал последствия этой правды. И я сказал: да, я панк. Меня убирают с вертушки и втроем бьют лежачего. У меня тогда отбили часы, у меня были часы подаренные. Эти часы у меня отбили. Я их потом не нашел, понятное дело, их забрали. И я с тех пор не ношу часов. Но смысл в том, что, возможно, вы об этом не знаете, но я настоящий панк. Электронный панк при этом. Да, есть такая, electronic punks. Punks, как говорят англичане, они же не говорят панк, они говорят punks. Вот. Кислотный панк. А? Кислотный панк, да. Вот. Но мне нравится и классика панка, да, я любил всегда Sex Pistols, любил Exploited, но при этом тема типа Prodigy, да, Кейта Флинта и вообще вся вот эта, да в целом английская движуха, по части музыки, она такая вау! Так, что у нас тут? Я ждала, тебя так ждала, ты был судьбою моей хрустальною. Угнала, тебя угнала, ну и что же тут криминального? Такой бас прям. Да, что, погнали? Вообще вода, огонь. Да, теплая? Да. Офигеть. Ай. Ой, холодные! Ой, это же прикольно! Прикольно. Мы не купались. Вообще. Вообще температура хорошая. Прикольно. Целочек. Камера такая стоит. Ножка на дорожку впрыгивается. Привет, котятки. С вами Степашка и... А кто там был еще? Хрюша. Хрюша. Ворона. С вами Ворона. Ворона Алена Степашка. и Степашка Олег Чикин. Мы сидим. У костра. Блин, как ты это делаешь? Диджайка, как ты это делаешь, а? Шалунья. Мы сидим у костра. Интеллект. Самый крутой интеллект — это когда натуральный плюс искусственный, да? Мы сидим у... Что? Что ты говоришь? Что ты такое несешь, идиот? Ты можешь помолчать хоть немножко? Это озеро. Мы купались только что. Только что купались. Час назад. Голые писи, сиси, все это Все было. было голое. Голое вообще по полной программе. У нас костер вот такой, сытно, сочно, смачно. Детка, просто кострище. Так, теперь, ну-ка, мы сейчас перекидываем резко план. Опа! И поехали. Это движ. Со стабилизацией трехосевой. Так, давайте нижнюю точку возьмем. Опа! Офигеть. О, сейчас немножко сюда. О, кисуля. Во! Это просто фаер-шоу. Детка, жара. Дай огня, детка. Детка, дай огня. О, кальянный рэп пошел.
Детка, детка, дай огня немножко мне. Я так плакал долго. А ты должна что сказать? Блин, там... Текста не Тек- помню. Так, ладно, хорошо. Поехали. О-хо-хо-хо. А теперь кто врубается? Вот так, крутой. Если очки, да, крутой. Четырехглазый задрот. Крутой. Кто крутой сейчас? О, глядите, просто зеркало души. Так приятно это снимать, что со стабом. Давай, давай, давай. Шамань, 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 шамань. Шамань, шамань. Опа. Шамань Игоревна. Шамане. Я вижу будущее. А что будет в будущем? В будущем будет много трудностей, но также будет и много радости. О, я думал, одни трудности это отстой. Если, то есть будет и радость тоже, да, будет? Будет радость, будет трудности, и много счастья, и печали, конечно же. А печаль почему? Ну так это же баланс. Хорошо. Когда много радости, это же скучно. Нужно, чтобы была печаль, чтобы были трудности. А слезы и преодолевать. печаль будут? Мои слезы, моя печаль. А, Да. Родители меня не понимают. Все- суета, работа до 7-го пота. Работа до 7-го пота. У меня нет сил послушать даже любимые анекдоты. Любимый сломан. Блин, черт. Просматриваю фото, вижу девушку. Да, блин, интересно. Око за око.